Доброго ранка, чудові гости у нашей студии Юля Масалыкина, власниця кафе «Щастя», та Ніна Бордина, кафе щастя, счастье танина Бурдейна, керуюча кафе кондитерское счастье. мы финансировали, добрый. была которая будет, и вот она состоялась. Да? Давайте расскажем, нагадаємо про акцию, которая відбулася, а в потім будем підводити и подсумки. Акция проходила на протяжении двух с половиной недель, и она заключалась в том, чтобы помочь деткам в первую очередь всем необходимым, чем они нуждаются. І зробити добре дело, которое многие-многие многі і Ми подарили їм такий кусочок щастя. Давайте куди ми відвезли подарунки, розкажемо яким діткам. Це вже третій раз ви до них їдете, тому ви точно знаєте, ви співпрацюєте, ви знаєте, що їм необхідно правильно. Ну ездили в село Новая Прага, школа интернат для отсталых детей, детей сирот, то есть у некоторых есть родители, некоторые дети чуть, -чуть отстают в развитии, но они все достаточно умные. А, как бы в третий раз мы ездим, да, а, в этот раз мы возили подарки, средства личной гигиены а, для девочек, для мальчиков, а, шампуни, мыло, щетки, там все все нужные средства. Плюс спортивный инвентарь мы возили для детей, то есть теннисные а флотеи, ракетки. Да. А, угу. Ну, это мы расскажем чуть позже. То есть мы привезли еще вещи некоторые, игрушки, развивающий материал. В принципе, это уже в третий раз, надеемся, не в последний. Это самая маленькая девочка была из заведения, то есть самая-самая маленькая. Є самий подарок був. Да. Долучилися, я так розумію, з різного віку діти, річ тому, що я також була там присутня. Хочеться трохи, аби ви розказали, що це була не просто передача подарунків, що це було цікаве проведення часу разом, майстер-класи різноманітні. Давайте про це поговоримо. Ну, в цей раз, так. Да, ми вирішили в цей раз зробити щось по-другому. Ми приготували для них сюрприз, це мастер-класи. І там були на мастер-класах Тоня Іванова, тобто студія макіяжу. Да, для девочек сделала мастер-класс, как правильно наносить косметику. Был художник студия имени Осьмеркина, студия Индиго, они рисовали. Плюс девушка еще с пряниками, Наташа, она разрисовывала пряники с детками. И еще одна девушка, это Татьяна, они делали ангелочков маленьких, то есть рукоделия хендмей. Вот, и в таком варианте проходила встреча, то есть каждый был задействован. Еще был Константин Матушевский, который там вот фотографировал, есть видео, которое мы выложим в интернет. Чтобы все видели, как это происходило Он заснял видео И мальчикам рассказал, кто такой фотограф Видеооператор, видеорежиссер Как это прибыльно Чтобы они в будущем могли себе выбрать такую профессию Ну и самое последнее, думаю, важное для них было Это у нас была психологическая студия Счастливый день Мы везли туда еще двух психологов Которые работали с детками Которые более, ну, мень, менее умные Да, но в чем-то развиты больше Они показывали мастер-классы Навіть для психологів, вот в такому кабуваріанті, бы, mm -hmm. mm -hmm. і про тих людей наскільки багато людей долучилося, тому що от ми видавали подарунки, їх величезна кількість, і це приємно. Діти активно реагували на все це. Це і були і розвиваючі ігри, в тому числі. Mm -hmm. Давайте розкажемо наскільки багато людей mm -hmm. долучилося. Ну mm да. -hmm. Well, yeah. Очень много людей присоединилось, и посторонних, и тех, кто знает нас. И видели, по, когда мы приходили к вам на передачу, да, слышали, а давайте мы вам поможем чем-то. И Помогли, чем смогли. Машины выдали, завезли, привезли, все нам предоставили. Были э, и обычные люди, то есть как бы такие, как там э, Наталья Попович, это у нас э, наши клиенты, да, заведения, плюс э, там Мария Казанцева. Э, Такие, как Татьяна Черная, но ну, были и э, вот, Артем Жасана, это руководитель отдел отделения УТП-банка, банк, то есть он смог тоже поучаствовать. Эм, Экзотик Флора, это цветочный магазин, Кафе Мания, Сатана Мусик, то есть ну такие всех-всех э, э, жалит невозможно перечислить, их очень много. В этот раз спасибо всем большое, что так много поучаствовало. Мы надеемся, что это не последний раз так будут участвовать. Но мы всех перечислим еще в интернете, для того, чтобы возле видео, чтобы видели, как это происходило, сколько людей поучаствовало. И надеемся, в следующий раз еще будут. И вот про наступный раз еще хотела запытаться, чи будет он, чи планируете вы еще подобные поездки и акции? Да, да. Мы, конечно, планируем, так как видим отдачу деток. В этот раз мы увидели, какие они на 100, насколько были счастливы и фотографировались с нами с удовольствием, и говорили спасибо, и добрые слова, приезжайте еще, а почему вы так рано уезжаете? Естественно, в следующий раз у нас будет немножко другой формат, в этот, раз мы, в этот раз мы подумали, ну, мы посмотрели, что им интересно, поспрашивали, так как Маша, знаешь, <laughs> спрашивали, что бы они хотели видеть. А, в следующий раз мы в спортивном варианте это все проведем. Надеюсь, это все получится. То есть все, кто спортивные люди, все, кто спортсмены, могут присоединяться. То есть, естественно, будут подарки. А, ну, это дальше уже нюансы, которые мы откроем чуть позже. То есть, как бы, спортивные все люди могут присоединяться. То есть, да, бой, это поэтому всех приглашаем. Вот, вот где-то вот, вот так. А вот. Флешмобы в том числе. Можно да. То есть танцоров. А, это... Да, это будет там же? Ну, да, да, это там же. Там, там. У них есть там футбольное поле большое, то есть можно есть где провести это да, все. То есть мы покажем, какие у нас есть спортсмены, да, они покажут какие-то, может, мастер-классы, и вот их постараемся а привлечь. А приблизительная дата есть? А, ну, это, ну, мы так думаем, месяца через два ну, полтора-два месяца, чтобы успеть все собрать и чтобы успеть, опять же, собрать людей, которые поедут. Ну, очень хочется, чтобы, опять же, было немало людей. Очень приятно, когда ты едешь и понимаешь, что ты везешь что-то такое значимое для детей. Они были все в восторге, не знаю, вот эта девочка маленькая, которую показывали. Она... А какой подарок? Стали это какой-то подарок? Там супер Да. Там, ну, как бы для ребенка такого возраста, даже мягкая игрушка, которая... Догадывался, догадывался, То есть она будет очень значимая Я думаю, она будет спать с ней, да, вспоминать, как приезжали. Насправді я хочу подякувати вам. Просто я бачила, як вони хвилюються, як вони живуть цією справою, як для них важливо робити цю добру справу. І я дуже сподіваюся, я щиро вірю, що у вас також буде можливість долучитися. Можливо, якщо там не фінансово, да, а, да. А, а там творчо, емоційно. Це завжди важливо саме для дітей. Для них спілкування то перш за все. Ми вам дякуємо дуже. Залюбки будемо анонсувати і подальші ваші акції, долучатися долучатися до них звичайно. Дякуємо. Дякую вам. спасибо большое. Называется, знаешь, гармония. Счастье дарит счастье. Да. Вот, и все, спасибо большое. Спасибо. Ну а мы увидимся после рекордов.